Ну, что будем делать? Ну, слышу так слышу, что у меня первый раз такое, я не знаю, что это. Ну, всякое бывает. Всякое бывает. Я думаю, что это не помешает качеству нашего прямого эфира. Мгм. Так, сейчас, секундочку. Давайте мы пока смотрю по химичу. Подумаю, что это еще может быть такое. Да, Леночка, ну давай, наверное, тогда начинай. Читай вопросы, да? Наш кинотренинг я уже прорекламировала, всех пригласила, рассказала, со всеми поздоровалась, поэтому, я думаю, с нетерпением ждут наши мамочки вопросы. 10 вопросов по 5 минут. Я могу начинать? Конечно, да. И первый вопрос у нас номер 1. Как можно заработать подростку онлайн? Если бы меня спросили, я бы коротко ответила, что это вопрос скорее не к психологу, а вопрос к возможностям родителей и их знакомых. Я бы, например, обзвонила всех знакомых, спросила, где мой ребенок может поучаствовать в каких проектах у своих знакомых. Я бы дала такую рекомендацию. Где-то попробовать помочь, согласиться на любую работу, просто попробовать себя в этом деле. Потому что браться за что-то сложное и ответственное не всегда, не каждый ребенок умеет еще нести такую ответственность. Это зависит от воспитания, от ситуации в семье, от самих родителей. Поэтому нужно дать посильную ношу, что-то попробовать, возможно, совершенно безоплатно, а потом уже действовать по ситуации. Думаю, это или вопрос я неправильно поняла, или это вопрос скорее не психологический, а просто такой житейский, по вашим возможностям ориентируйтесь, где подработать подростку. Я бы начала со своей семьи, если у родителей есть свой бизнес, или со своих знакомых. Какой ответ дашь ты? Так. Я, кажется, уже упоминала в предыдущих эфирах. Лен, а мое эхо слышно, когда я говорю тебе? Нет, тебя хорошо слышно просто. Потому что я сейчас в состоянии, как будто бы кто-то со мной спорит. Причем очень яростно. Никто не спорит. Мы только слушаем. Татьяна Сухенко, я очень рекомендую подросткам от 12 лет приобрести вот такую вот книжечку «Як обрати профессию майбутнього». Помимо всего прочего, что здесь указано, какие Вот, все, уже хорошо, а то немножко зависло. Да, вот я Леночка, я на второй вопрос попробую еще раз перезайти, хорошо? Потому что я себя слышу, мне некомфортно. Очень громко. Я попробую перезайти, сейчас отвечу на вопрос. Здесь, помимо возможностей профессий, да, трендов мировых, здесь указаны еще практические упражнения для детей, для того, чтобы они могли исследовать себя. Сейчас очень много подростков страдают проблемой неуверенности в себе. Даже если они очень дерзкие снаружи, это не играет никакой роли. Да, мы читаем контекстом, они все нуждаются в поддержке. Но в поддержке не просто ободряющей и такой безусловной, да, вот ты просто молодец. А прежде всего инструменты, которые помогут им себя исследовать. И здесь, собственно, есть и шкалы в том числе по качеству, где подросток может оценить, насколько это развито у него сейчас, да, и как он хочет, до какой он хочет дойти, до какого уровня в будущем, и каким образом он может дойти. И таким образом мы, например, понимаем, что для подростка важнее, коммуникативные навыки или там проактивная позиция, да, или там, кросс-культурная позиция. Здесь вот об этом всем хорошо написано. Включая вопросы, например, тут украинский вариант. Вы мне мрія стати, коли виросту.
Яке заняття мені дуже подобалося, коли я був маленьким? Це, до речі, питання до батьків, так? Коли ми будемо говорити про ранній розвиток, ми ще про це згадаємо. Бо дуже важливо дитині сказати, якщо ви собі не занотовували, якою вона була, коли була маленькою. Чи в неї добре виходило там ганяти м'яча, чи вона дуже гарні історії вміла створити, чи вона будувала дуже класні будинки. Да? Нехай це як бы это ни звучало, это будет вот тот ресурс, фундамент для ребенка, в котором он нуждается, с которого начинается уверенность. Причем мы говорим о конкретных делах, которые ребенок уже делал, будучи, например, там, год, два, три. Да, ребенок говорит, ой, неужели я такое 3 года вообще там сочинял, да? Вот нам очень важно это вспомнить, даже если этого не было. И вот тут очень много вопросов. Що мені подобається читати у вільний час? Що мені подобається, що на думку інших людей у мене виходить добре? То есть ребенок что-то сможет ответить сам, а что-то ему придется в диалоге с другим решить, чтобы ответить. Потом мне очень нравится здесь вот распределение, що таке професія, що таке покликання, місія і пристрасне захоплення. То есть, наприклад, професія, да, це що ти робиш добре, та навичка, за яку тобі будуть платити. Це професія. А призвання – це чого потребує світ та що ти любиш робити. Чого потребує світ, вибачте, подумала, бачу, що чого потребує світ та навички, за які тобі будуть платити. Це призвання. Да, Лена. Просто очень хотела вот этот момент озвучить, потому что это ответ на вопрос, как выбрать сферу деятельности. Я просто тогда, может быть, или я неправильно его поняла. Давай, я просто хотела с этого зайти и продолжить про онлайн. Вот к чему я начала об этом говорить. Что здесь упоминается в этой книге очень много современных трендов, о которых ребенок может даже не знать. А что вообще, какие профессии существуют? И мы прежде всего говорим там об онлайне. Да? Ребенок спрашивает, как онлайн? Как онлайн зарабатывать? Да. А сейчас практически каждая профессия строится минимум 50% на онлайн-работе, правильно? Конечно, да. А как это вообще, как это организовать? Ну вот физически еще более понятно, да, что ты пришел и ты делаешь что-то, да? А как онлайн? Вот. К кому обращаться, да? Поэтому здесь я почему вспомнила про эту книгу, потому что с нее стоит начать углубляться в вопросы вот эти миссии, работы, профессии. Мы же говорим сейчас не о 7-летних детях, правильно? Мы сейчас говорим о взрослых. И это, кстати, решает там немножко второй вопрос, который я смотрела по поводу... Извините, очень слышу себя, вопрос по поводу не онлайн, а что-то там, офлайн. Когда стоит зарабатывать офлайн, да, ребята? Мы еще поговорим, да, у нас вот только начиная с подобных книг, со знакомства с себя, что я умею, что я хочу, что я могу, какими ресурсами, психологическими характеристиками я на данный момент располагаю, и над чем буду работать в дальнейшем, с какой помощью, да, кто мой ментор, мы тоже вспоминали об этом, кому я могу обратиться. Вот эту книгу я очень рекомендую, это практичное пособие для родителей и подростков. Начиная с 9 лет. Да, и сразу отвечаю тогда коротко, тоже поддержу Лену, что действительно нужно обратиться к человеку, который, во-первых, узнает, что тебя интересует онлайн, и найти такого человека и спросить, а как эти процессы устроены. Узнать, например, кто такой СММщик. Сейчас очень много подростков работают помощниками в онлайне, помощником блогера. Нужно найти, узнать, связаться с этим человеком, да, это мы о коммуникативных навыках. Да. Просто без вот этой основы это ступор. Да. Я думаю, что мы ответили. Даже у нас просто, я прошу прощения, много вопросов, и мы не успеем тогда. Давай постараемся теперь уже чуть короче на следующий вопрос. Я считаю, что ты дала, мега исчерпывающий ответ. Даже более чем предполагалось. Если в семье нет единого мнения по важным
воспитательным моментам, что делать. Я коротко отвечу от себя, я уже отвечала. Идти вдвоем родителям к специалисту для того, чтобы что-то с этим сделать, начать с этого. Если это невозможно, неприемлемо, я знаю, что часто мужчины не ходят к психологам, отвечая «я не псих», ну это жизнь, так и есть. Тогда, как я это вижу, обсуждать вопросы разного видения воспитания прямо при детях, чтобы дети слышали аргументы, чтобы не был кто-то плохим и хорошим, прав, не прав, а дети тем самым научатся принимать разность людей, тем более самых близких, что бывает так, каждое мнение стоит уважать и стоит разговаривать, то есть налаживать психологический климат в семье, опять же, если это возможно, тогда по всем вопросам будет в семье все идти гладко, но так бывает крайне редко, поэтому просто разговаривать, сидя за круглым столом, как можно чаще, детям и родителям вместе. Какой твой ответ? По поводу, я так правильно понимаю, по поводу того, что... Как воспитывать детей, нет единого мнения. Знаете, такое впечатление, как когда учатся ораторскому мастерству, есть вот такое вот, не только орехи в рот набирают. Да, слышишь себя, да. Да. Я участвовала в таком курсе, просто поэтому что-то подобное. По поводу того, когда, например, папа говорит, что шапку нужно одеть, а мама говорит, да ладно, можно и без шапки, сейчас не так холодно. Да. Мы сейчас про это, да? Или, например, домашнее задание. Нет, ты должен сделать его сейчас, а потом пойдешь гулять. А бабушка, например, говорит, да пусть пойдет погуляет, а мы сделаем вечером. Да. Вот мне хочется сразу сказать такую мысль. Сейчас же очень популярна все-таки у нас такая заботящаяся психология, да? Клиент-ориентированная. Для того, чтобы человек понял, что он не идеальный, и родительская роль особенно не идеальна, потому что родитель сам развивается, когда у него появляются дети. Он только начинает расти в каком-то смысле. Появляются маленькие учителя. Да. Это абсолютный маразм. Если в семье все придерживаются априори только одного мнения, вот со старта. Но где вы видели людей, которые постоянно, да, вот во всем друг с другом соглашаются, которые мыслят одинаково? Этого нет. Да, поэтому нужно априори это принять, что и ребенку тоже можно об этом сказать, что мы, как обычные люди, все имеем право думать по-разному, потому что у нас у всех свое представление о том, что такое хорошо для тебя, да? В целом, это очень важная такая позиция, вот в этом сплотиться. Да, Леночка, сплотиться не в позиции, что вот сразу у нас должно быть идеально. Как это мы думаем по-разному. Надо сейчас бабушку наругать, папу наругать, еще кого-то наругать, да? Сплотиться в том, что мы разные, и это замечательно. Это первый шаг. Второй шаг. Есть определенный алгоритм общения, тоже известный в психологии. Например, разбираем ситуацию по поводу шапки. Как члены семьи должны научиться, это уже коучинг. Например, мы объясняем ребенку о том, что, смотри, я вижу, что ты расстроена, ты не хочешь одевать шапку, но тебе нужно ее одеть, да? Вот, потому что так говорит мама. Действительно, у тебя есть право не одевать эту шапку, но смотри, мама ведь тоже права. Ну, если мама, например, она не хочет, а мама за шапку, да, например. Мама ведь тоже права, потому что на улице может быть холодно, да? Может, ты помнишь, у тебя был там отец, еще что-то, да, или был у твоих друзей, и они долго не выходили на улицу, там, были лекарства какие-то, или всякий дискомфорт, да? Но я тебя понимаю. И в конце, Гром, давай вместе все-таки определимся и взвесим, что в этой ситуации для нас приоритетнее. Все-таки одеть шапочку, выйти на улицу, понять, например, да, действительно прохладно. Или да, слушай, ну, по-моему, жарко, наверное, мама переоценила погоду.
Да, То есть решите. пробовать. Да. То есть фактически это где-то 3 шага приблизительно, да? Получается, первое, мы говорим, да, помнишь, мы говорили о шкале эмоциональных тонов. Мы вначале сходимся на одной эмоции. Следующий шаг, говорим, что, но она тоже права. Мы как бы поддерживаем другую сторону. Да. И третий шаг, мы говорим о том, что давай взвесим вместе. Пусть ребенок свой опыт получит, выйдет на улицу в шапке и там примет сам решение. Ну вот прекрасно. Прекрасно. Можно перейти к следующему вопросу, чтобы мы успели? Конечно, да. Я предлагаю ответить на него, если по возможности однозначно, потому что вопросов еще очень много. Нужно ли действительно раннее обучение дошкольника? Скажу, как человек, который его пробовал, потом бросил, потом начал все вовремя, и на своем опыте, и так, как учили меня в педуниверситете, и то, что говорит психология, то, что я вижу и знаю по опыту твоему, потому что ты в этом очень опытный человек, да? У тебя была студия своевременного развития дошкольников. Не раннего. Не раннего. С тобой полностью в этом согласна, что нужно своевременное. То есть нет, не нужно. Это мое мнение. Что скажешь коротко ты? Лен, я когда увидела этот вопрос, я сразу же вспомнила, да, что все-таки мы-то с точки зрения образования очень многими понимались как центр раннего развития. К нам приходили и спрашивали, а почему все ранние, а вы, оказывается, своевременно? Хотя-то детки были какой возраст? 1,5 года у нас были детки, да? То есть маленькие, до года не было деток. До года я вообще ярый противник любого воздействия внешнего, ментовского, кроме мамы. Для меня вполне объемлемо, что мама может сама, познакомившись, если ей интересно, да, с инструментами музыкального развития. Я сейчас не просто говорю, музыкальное развитие очень важно, но тоже мама это может обеспечить. Общение, знакомство с культурой языка, фонемы языка, да? Но это все максимально усваивается посредством голоса мамы. Именно вот того значимого человека, с которым формируется привязанность. Мы об этом говорили уже изначально, да, вот, что это опора для ребенка. Можно я добавлю? Он доверяет. Да, то, что я уже говорила ранее. Вспомните наследие наших предков. Это наши народные сказки. Не вот сегодняшние сказки. Не, я ничего не имею против. Я говорю о том, что вся древнеславянская мудрость заложена, причем очень высокого порядка. Она рассказывается очень простым языком, но все в этих образах зашифровано. И тот же клубочек, и та же избушка на курьих ножках, и та же баба-яга, и всякие цветики-семицветики, и купание в молоке несет огромную глобальную философию, как устроена жизнь на Земле. Причем все законы Вселенной читайте детям, они будут открывать эту мудрость всю жизнь. Причем вот то, что я сказала, как начитка. Не обязательно ждать периода, когда мы будем понимать, что он с нами будет в диалог вступать. Даже когда он будет вступать в диалог, не факт, что мы будем на уровне смысла и ценностей, да, общаться с ребенком. Он может и в 5 не понимать, о чем речь. Если мы до этого не читали это, если мы не давали эти формы, как клише, да, определенные. В принципе, вот давайте вспомним, вот, например, известная, да, там после 3 уже поздно. Помнишь, да, Игука? Кийосаки, по-моему, написал. Да, вот когда, например, родителям что-то говоришь, они говорят, так это же бестселлер, как можно, против него, я сразу делаю ремарку, что вот все то раннее развитие, которое было изначально, оно было как компенсаторика для дефицитарной изначально функций каких-то, да, с которыми дети рождались, для того, чтобы их подогнать к норме. А потом, когда удивились результативности тому, да, вот, какой нейропластичный мозг,
стали понимать, что, в общем-то, мы, может быть, мы можем вырастить какую-то отдельную расу, да, скажем так, которая может начать читать поголовно в 2. Я не говорю там 1 на 200 человек, а вот чтобы это все делать, да, и к этому результату еще не пришли. Поэтому я говорю, я категорично против, потому что сейчас у нас, в принципе, информационное пространство очень обильное, чем картинками, количеством месседжей, да, различных. То есть сейчас удивляются, почему многие дети рассуждают в 3-4 года, ну как раньше дети в 10 лет не рассуждали. Но даже о чем говорит сам факт, сейчас, например, там данные, да, такие недельный выпуск Таймса, Нью-Йорк, это раньше люди за всю свою среднестатистическую жизнь не получали такой информации. А дети сейчас ее получают бесконтрольно, нету стоп. Поэтому в любом случае вот это раннее напичкивание, желание, чтобы дети как можно раньше начали читать. Мы сейчас больше об этом, не о музыкальном развитии, например. Общение, музыкальное развитие – это то, что обязательно. А то, что касается, мы сейчас ставим, я так понимаю, вот о чтении, о письме, о счете, правильно? Больше вот об этом, мне кажется, вопрос родителей. Я думаю, мама в общем спрашивала, в общем, да, о студиях раннего. Но я уже, насколько я знаю по своему опыту, что имею в виду вот это, а буквы вы учите? Я же помню эти вопросы раньше, когда приводят ребенка 2 года и задают этот вопрос. Сейчас, месседж такой, бегущей строкой красными буквами. Если мы в 2 года начинаем ребенка учить буквам, учить его читать, делать это практически насильно, потому что единицы детей, которые хотят, у которых есть какие-то такие тенденции, да, как внимать этому. Это единицы. Мы сейчас про них не говорим. Так устроен мозг. Вот ребенок родился с такими потенциями. Если мы говорим про массу, если мы вот это делаем, мы забираем, знаете, как сосуды, да, согласующиеся, мы забираем энергию с тех участков, которые должны обеспечить ребенку любознательность, эволюционная необходимая форма поведения, реакцию на поиск, диалог с другим человеком, на сотрудничество с детьми, на естественную безопасность, то, что нам обеспечивает фактически, скажем, мы должны ориентироваться на использование ресурсов подкорки и рептильного нашего мозга, а мы начинаем штурмовать кору. Дашенька, может быть, мы сделаем отдельный эфир, потому что уже мы не успеваем ответить на другие вопросы, потому что очень интересно, и, наверное, это большая тема. Может, мы сделаем для дошкольников отдельный эфир? Давай, может быть, так? Если будет запрос, то да, почему бы и нет. Потому что тут есть много о чем рассказать. Да, просто у нас еще очень много других вопросов. Хотелось бы хотя бы кратко всем ответить, чтобы все наши зрители остались довольны, да? Что Леночка, я вроде бы ответила, да, на этот вопрос, что я против обучения. Против обучения, да. Все, я думаю, что это абсолютно понятно. Спасибо. Какими путями привлекать ребенка к развитию, расширению кругозора, если в семье общих интересов мало? У нас 1 минутка на этот вопрос. Давай, Лена. Почему общих интересов мало? А почему, я так понимаю, что есть какая-то картинка у задающего вопрос, что общие интересы должны быть обязательно. Да, во многих семьях действительно общие интересы есть, но я думаю, по своему опыту, то, что я вижу в меньшей степени, в кино это есть, в книжках это есть, в жизни бывает совсем по-другому. У мамы, папы, бабушек и дедушек совершенно разные интересы, поэтому ребенок может с дедушкой пойти на рыбалку и с его друзьями, с бабушкой, даже мальчик, если я сейчас про мальчика подумала, может посмотреть, как бабушка печет пироги, почему бы мужчине этому не научиться. С мамой мальчик может ходить на пробежки утром, а с папой играть в шахматы
и он еще больше расширит кругозор, как если бы он с двумя родителями шел на что-то одно, например, там, на езду на велосипеде. А почему нет? Ничего плохого в этом не вижу. Все равно есть что-то, что объединит всех членов семьи за чем-то одним, например, за поеданием тех же испеченных пирогов. Все будут с удовольствием кушать и нахваливать тех, кто их готовил. Я проблемы тут не вижу. Я, наверное, дополню в таком ключе. Знаете, метод парадокса. Его очень часто используют, в принципе, в психотерапии. Мы знаем, психика подростка какая? Это максимализм и сопротивление. Такой нигилизм, вернее, да, вот какое-то отрицание того, что вроде бы казалось бы очевидно. И чем больше ты приводишь логических аргументов, тем больше ты себя обнуляешь. Ну, очень часто такое, да, это вызывает раздражение и такой вот замкнутый круг. Я предлагаю иногда, но это нужно дозировать, и, конечно, этот метод лучше применять в кооперации с третьим лицом, с экспертом каким-то, для того, чтобы можно не пропустить какой-то момент и не навредить. Потому что все действенные методы, они это как яд. Ну, это нужно, как яд лекарство, нужно дозировать. Например, да, если ребенок явно чему-то сопротивляется, ну, так можно это усилить. Можно сказать о том, что, слушай, ну вот ты не хочешь это делать, да? А вот попробуй, как сказать, да, вот это как сравнить, да, например, там, ты не хочешь идти, такой конкретный метод, попробуй не шевелиться тогда вообще. Ну зачем тогда тебе вообще там, руку поднимать или пыль вытирать, да? Попробуй вот максимум ничего не делать. Довести вот ситуацию до абсурдности такой. Ты не хочешь, например, садиться за книгу, да, допустим, вообще не читай ничего какое-то время. Довести ситуацию до абсурда. Да? До абсурдности, да. Вот поговорить как-то с детьми, да, на этот счет, что если ты не хочешь, до какой степени ты не хочешь. Чтобы было, знаете, как с чувством голода. Сейчас же дети не испытывают голод. И многие не понимают, что значит я хочу есть или я не хочу есть. Очень много пищевых расстройств психогенных по этому поводу сейчас возникает. Ну, плюс с этими всякими токсицированными добавками, да, которые в еде нарушают рецепторы. Да. Это вот этот момент первый по поводу парадокса. Кстати, подростки любят этот метод. Потому что можно посмеяться. Вот. А еще такой метод один, мы с тобой уже, по-моему, упоминали по поводу того, когда начинает родитель что-то делать и тоже добавляет театрализованности. Подходит ребенок и там что-то: мама, что ты делаешь? Как бы, да, вот там, мама, не мешай, у меня сейчас что-то важное. Давай вот это, и ребенок: ну ладно, подходит там через какое-то время или на следующий день опять мама тоже делает. Да, ну смотря что в этом, да. У меня масса просто на практике таких примеров. То есть держать вот это опять же состояние голода, да, ребенка, как бы брать его на интерес. Это целое искусство, конечно, но если бы кто-то придумал и запатентовал один метод, ну, наверное, мы бы решили 50% всех проблем с подростком. Да, наверное. Могу я переходить к следующему вопросу? Да? Почему с появлением каждого ребенка у меня начинается депрессия? Спрашивает многодетная мама. Вопрос был в личном сообщении, я ответила, скажу очень коротко. Думаю, что часто мамы обесценивают то, что они привнесли в этот мир, подарили жизнь детям, тем более многим детям. И это такая великая миссия, которую совершает не каждая женщина, которая родила одного ребенка или двоих, а 3, 4, 5 детей у меня есть знакомые. И, скажем так, это, может быть, грубо прозвучит, но это жертвы социума, которые попались в эту ловушку успешной успешности, но не той успешности. Женщина, которая родила много детей, ну, уже выполнила свою миссию, она уже в моих глазах просто богиня. То есть все, уже ничего не надо. Я думаю, что причина в том,
что женщина этого не осознает. Ей никто не подсказал, в этом не поддержал. И у нас, в общем-то, не принято восхвалять материнство, да? Поэтому думаю, что успех у нас, к сожалению, пропагандируется сейчас другой, поэтому, думаю, возникает депрессия. Это моя такая мысль. Что ты думаешь? Мне очень понравилась твоя фраза «восхвалять материнство». Помнишь, мы с тобой как-то вспоминали этот метод, когда человек в племени выходит в центр, и все говорят ему, что было хорошее. Вот это к тому же, да, что это действительно требует от нашего общества более пристального внимания и напоминания женщине, да, о том, что в этом ее одна из позитивных миссий для мира, не только для семьи. Я про многодетных матерей сейчас говорю. Потому что сейчас же, давай вспомним, такие женщины должны себя ставить все равно, как бы, да, ну, параллельно с фричайлд, да, которые вот, направление есть. Они тоже, но они выбрали, они имеют право так жить, но получается, как в жизни все, да, опять-таки, должен быть баланс. Если у нас есть такое направление, и оно трендовое в мире, люди так выбрали, они объясняют, почему они так решили. Но у нас очень много появилось женщин, которые как раньше, ну, по нашей, да, древней традиции, это были большие семьи. И у меня тоже много знакомств, где у матерей много детей. И я могу сказать, что тут для депрессии очень много поводов, потому что если женщина, мало всего прочего, без вот этой виртуальной какой-то поддержки словесной, да, это одно, но еще и без другой поддержки, когда она может выспаться, когда она может пойти полдня заняться своими делами, да, и не извиняться перед этим. Это очень, на самом деле, глубокий такой случай, тот вопрос, который ты сказала. Может быть, тоже отдельный эфир нам стоит сделать на эту тему. На многодетные семьи, да, потому что действительно эти женщины взяли на себя неосознанно миссию восполнить как бы, ну, как сказать, вот тот поток, да, ну, с точки зрения женской миссии, да, относительно вот того же направления, которое Child Free. Ну, это мои такие мысли по этому поводу, что на самом деле это стоит действительно женщинам больше осознавать преимущества своей позиции и возвести это в ранг выбора своего. Не то, что это вот как-то получилось, и мне неудобно сейчас, да, а переосмыслить полностью вот контекст этой ситуации. Да, спасибо. Даш, у нас очень мало времени остается, а мы только половину вопросов разобрали, поэтому 2 минутки максимум на каждый. Как заинтересовать подростка еще чем-то, кроме гаджетов? Думаю, здесь тоже очень есть о чем поговорить. Тоже мы уже касались этой темы. Я очень кратко скажу, что нужно, чтобы родители сами чем-то интересовались. Кроме того, что родители моют пол, кормят друг друга и ходят на работу, мало. Чтобы подросток рос чем-то заинтересованным. Должно быть какое-то очень хорошее, сильное увлечение, чтобы родители жили этим. Это может быть одно на 2 родителей или разные, но оно должно быть, чтобы зажечь своим примером ребенка. Если отец фанатик велосипеда, это не значит, что ребенок будет велосипедом увлекаться. Он, может быть, в шахматы пойдет или в футбол. Но вот этот огонь и то, что ребенок видит, какое счастье и сколько энергии дает любимое дело, обязательно отразится и на подростке. Вот такой мой краткий ответ. Я сейчас хочу родителям, да, сказать, что я сталкиваюсь с большим количеством звонков, так как работаю в том числе с детьми, от подростка, от родителей подростков, которые звонят и говорят: моему ребенку 14, он лежит на диване в гаджете. Это через один звонки. Почему они звонят? Они звонят детей записать на какие-то летние там ивенты активные. В данном случае мы занимаемся в том числе квестами и походами, как раз для этого возраста. И я скажу просто, как, знаете, как антипример, а каждый подумает, кто сейчас нас слушает, да? И когда я озвучиваю родителю, что вот я прям вас записываю, то есть вы
вам нужно однозначно там быть. Мы ничего не потеряем, если вы не пойдете. Пойдет другой ребенок. Сейчас это в спросе. Но если вы позвонили, значит, что-то вы уже для себя там сами решили. На что мама говорит: вы знаете, давайте я поговорю с ним, и если он захочет, то мы тогда пойдем. Я говорю ей о том, что вы, конечно, с ним поговорите, просто суть в том, о чем вы будете говорить. Какой вы пример приведете, что вы покажете, какие картинки вы ему покажете, куда он может пойти, что там он для себя получит. И у родителя: ну как, ну скажу, что там это поход. Ну, я говорю: что дальше? Скажете, что мы будем по лесу идти по жаре? Ну, да, как бы он же спросит, это ж там жарко будет. Ну, это сейчас такой интересный диалог, да, вот я его озвучиваю. Но, может быть, кто-то сейчас узнает в этом хозяйстве, узнает себя, свои мысли и неуверенность. Если вы все-таки видите, что ребенок в гаджетах и лежит, нужно бить в колокола. И не может быть такое, что он не захочет. Ваша тогда задача, если вы берете на себя миссию, спросить, ну, ты хочешь, сказать так ему, продать ему так, я не знаю, как назовите, как хотите, оценку себе потом поставьте, чтобы он захотел. Например, я со своей стороны так и предлагаю родителям: хотите, я вам расскажу, как можно преподнести это ребенку. Не говори, пусть родители тебе позвонят и запишутся. Но тут нужно каждая ситуация отдельная, да? Но каждый узнал вот этот момент. Лежит, сидит с гаджетом. Ты сказала главное: продать ребенку, но не то, что хотят родители, то, что им интересно. Не интересно это подросткам. А встать на место подростка, не полениться. И попробовать понять, что подростку нужно почувствовать в этот момент. Как ему это преподнести. Вот и все. Да, большой труд родительства. Можем переходить к следующему вопросу? С какого возраста разрешать подростку работать офлайн? Мой ответ: с любого. Ну, я бы рекомендовала, если это возраст, ну, совсем еще такой небольшой, то под присмотром родителей. Мой личный пример: с 14 лет, ну, где-то я там была недалеко. Пример буквально позавчерашний моих знакомых. Так, парню, по-моему, или 13 лет. И вот отец взял его на рынок помогать. Он на рынке продает, я не помню, что, какие-то детали, по-моему, такое, что-то мужское. И вот сын говорит: пап, хочу компьютер, но хочу сам. Можно я буду тебе помогать? И отец сделал мудро. Он взял сына и оплачивает ему. Сын работает полностью весь день. И оплачивает ему так, как если бы это работал наемный рабочий. Все, парень купил себе компьютер за 3 месяца. Вот, по-моему, 13 лет. Я ничего страшного в этом не вижу. Я бы начала вот так, при родителях, потом при знакомых, а потом уже самостоятельно отпускать. Ну, тут уже каждый сам родитель решает. Я считаю, этого бояться вообще не нужно. А ты помнишь, мы как-то с тобой даже упоминали по поводу домашнего труда, да? Что если, например, родители кому-то платят, да, то за общий домашний труд, который каждый делает, да, ну, как обязанность домашняя, да, это само собой, мы не платим. Да, это вообще стоп. Да, я считаю, например, да, то ты бы и так, как мама, да, приглашала, например, и заплатила за то, что помыли окна, да, еще что-то. Да, и вот тут я ребенок понимаю, и да, если я приглашаю, как же я буду ребенка своего заставлять? Ну, как бы объяснять не надо, что это просто, ну, какое-то неуважительное отношение. То есть как я сбрасываю на ребенка, ну, а где мой пример, да? То есть я буду приглашать для этого специально обученного человека. Конечно, тогда нужно платить. Да. Ну, это как раз тоже хороший пример, да? Можно искусственно создать это. Если вот нет вариантов, как ты говоришь, при родителях, чтобы ребенок работал, да? Можно начать вот с такого варианта. Конечно. Но при этом должны быть какие-то критерии работы. Например, там качество, да? Конечно, и чтобы ребенок сделал это не просто так вот для галочки. Таким образом мы воспитываем вот эту как этику, да, этику трудоспособную, да, как вот так это стремление к компетентности. Это, в общем-то, ну, вот эти вся терминология, которая касается работы.
стремление сделать хорошо, качественно что-то. Кстати, очень много интересного можно почитать, в принципе, вот по отношению к работе, как родители вот, по домашнему труду возлагают ответственность у японских детей, как это происходит. Можно просто вбить в интернете, посмотреть, как они упорство воспитывают, потому что для них это упорство одно из главных качеств, вот этой этики, готовности работать, упорство. Не просто ориентироваться на сиюминутные желания и какой-то короткий заработок, да, или сейчас что-то получить, да, а на перспективу, если так смотреть. У меня тоже среди клиентов очень много детей, вот тот возраст, который ты сказала, 12 лет, дети, которые работают либо при родителях, помогают в бизнесе, но это проще, правильно, когда это тут родители могут сориентироваться. Но я хочу сказать о другом, что я заметила у этих детей. Вернусь к понятию уверенность. То, за что сейчас платят в мире большие деньги, чтобы получить это состояние, да? У детей сейчас этого состояния нет. Они говорят об этом, если уже мы искренне разговариваем на тренинговой работе. И эти дети приводят твой трудовой стаж, в кавычках, твои способности, свою компетентность, да, в том, что они делают, помогают. Не сколько они заработали за месяц. Приводят как твой бонус какой-то, конек. Они хотят об этом сами говорить, это мое наблюдение просто. Да. То есть они это включили в свою я-концепцию. Они включили это в то, что я это могу. Значит, я на что-то могу претендовать, да, я могу больше, я уже умею что-то делать. То есть у них уже есть вот то какое-то видение о себе. Собственно, то, к чему мы все идем, да, воспитывая детей. Это очень интересное наблюдение, поэтому я тоже вот 12 плюс, но плюс-минус, мы тут не можем говорить, может быть и в 11 будет хорошо. Нужно смотреть все равно по ситуации. Да, дети разные, семьи разные, возможности разные, тут нужно, но взять даже с собой на работу, поперекладывать бумажки, это тут красные, тут зеленые, тут синие, и поделить, даже если это обычная госзарплата, ничего в этом страшного нет. Или прийти там в кабинет на работе, допустим, рабочий помыть, да, что-то, что угодно. Это может быть самое что-то простое в любой сфере. Если только возможно ребенка взять с собой на работу когда-то, да, так начинать приучать к рабочей деятельности и к зарабатыванию денег. Я еще хотела дополнить, очень важно здесь вот это напутствие. Это же фактически, как кто-то спрашивал еще про периоды, какие важные периоды в подростничестве. Вот я чуть-чуть забегаю вперед, сразу просто скажу, возможно, вот этот как раз период, когда у нас есть возможность делегировать что-то ребенку, да, важное уже, социально важное. Это вот и есть тот один из основных этапов, которые дают ребенку рост в самосознании, в расширении своего социального круга, в понимании своих компетенций, своей я-концепции, да, продолжение формирования самооценки своей, да, потому что в подростковом возрасте она пересматривается. Мы на протяжении всей жизни пересматриваем самооценку, да, свою. Важно дать какое-то напутствие. Например, я тебя отправляю на работу не потому, что ты такой-сякой лежишь, нечего тебе делать, а подумать, вот какое-то такое со смыслом, нажать на стоп в беге, да, там в каком-то бытовухе, которая вокруг нас постоянно, сесть, может быть выйти, как мы, помнишь, в прошлый раз говорили, поменять место локации. Где-то на улице, где-то, может, за чашечкой какао.
где-то. Да, как партнеры. Это же, знаешь, фактически, вот как там у нас было, да, там до 5 лет ребенок раб, да, там, ну, потом ты для него как учитель, да, там, ну, и вот тут мы входим, потом ты его как дрессируешь, да, можно так сказать, вот этот период 7, 8, 9 лет, это самый рабочий возраст. Предметная деятельность в центре развития. Ребенок на ура все инструкции может воспринимать, а в 10 он уже скажет, хочет он эту инструкцию делать или нет, и поспорит, философию свою начнет толкать и так далее, да, тут подключаются уже социальные факторы, философские, да? Поэтому вот тут уже важно на партнерстве войти в это все. Вот так, как бы вы, допустим, разговаривали с партнером со своим, да, которого вы, возможно, не знаете. Вот позже опять возвращаясь, мы с тобой говорили, он незнакомец. Да. Я с ним хожу в контакт. Как общаться с ребенком, как с незнакомым человеком, очень уважительно, Подростком, аккуратно и стучаться. И в дверь, и в душу. Вот как бы вы с партнером, да, своим, с которым вы хотите проект какой-то делать, а вы не до конца понимаете. Помой за собой тарелку. Слушай, что-то я не хочу с тобой в партнерство входить. Ну да. Сама справлюсь, как могу. Вот, да, вот здесь как партнеры. Это такой этап. Поэтому вот важно наладить так отношения, чтобы тот партнер на той стороне подумал, слушай, а как-то мы вот вместе, наверное, в силах, да? То есть как-то вот я вижу, я чувствую поддержку. Почему мы все стремимся к партнерству? Если нам партнер не дает поддержку, он нам не нужен. Поэтому мы ждем поддержки, мы ждем того, чтобы сказали, как мы думаем, да, зеркалили нам, сказали, что я тебя поддержу в сложный момент, и мы вместе какой-то момент пройдем, если там будет сложно. Даша, следующий вопрос, буквально 1 минута. Рекомендации книг и фильмов по финансовому воспитанию детей. Ты повторишь или отправим к нашему эфиру, и родители пересмотрят и сами запишут? Как? Я хочу одну назвать просто книгу, а остальные, я думаю, что родители могут зайти на страничку посмотреть. Это одна из последних книг Рон Либер «Я говорю с детьми про гроши». Все, я эту книгу упоминала, вот, то есть, а как остальные, кстати, здесь тоже немножечко затрагивается эта тема, потому что тут идет про профессию, и там момент этот немножко озвучивается. У нас есть еще 2 вопроса, очень, на мой взгляд, важные. Стоит ли ставить условия ребенку, если он не выполняет просьбу? Например, если не сделаешь, не пойдешь гулять. Ну, мой ответ такой. Я бы опять же вернулась к климату в семье. Опять все начинается с него. То есть изначально нужно строить дружеские отношения. То есть это должны быть отношения союза между родителями, папа, мама. И, естественно, дружеские, если это подросток, отношения с детьми. То, о чем мы только что говорили. Если конкретно прям брать этот пример, я бы перефразировала. Сначала я прошу тебя, тут не написано, что сделаешь, сделать это, а потом, пожалуйста, иди гуляй. Если прям вот брать конкретно эту ситуацию. Или я бы еще начала, ты знаешь, я вот сварю картошку сначала, а потом уже пойду на маникюр. Потому что, мне бы хотелось, чтобы в семье сейчас было что покушать, а потом я займусь собой, как пример. И тут же ребенку сказать, предлагаю или прошу тебя сделать, как и вся наша семья выполняет свои обязанности, вынести мусор, а потом пойти погулять. То есть начинать как бы от обратного. То есть не входить сразу в эту конфронтацию. Если уж брать прям конкретно, что ты скажешь? Мне очень понравился твой пример себя. Привести свой пример вот из жизни, себя прям сразу привести. Потому что очень часто ребенок видит, как вот ссоры у лошадки, да? Он думает, что все себе позволяют, а только ему нельзя.
Вот он себя чувствует вот в такой изоляции, это правда. И подростки так это озвучивают. Ему можно, а мне нельзя. То есть нужно преодолеть это ощущение вселенской несправедливости, смягчить его. Если этого не сделать, дальше нет смысла разговаривать. Я что-то... Сейчас, секундочку. Что у меня подвисло. Вот, поэтому в любом случае это пример назвать себя, да, как я делаю. И мне очень нравится еще система поля, но она больше как направлена. Я вообще приверженец создания систем, режимов, потому что когда ты борешься с каждым ситуативным случаем, ты с ними борешься постоянно, ресурсы истощаются, и ты уже ничего не хочешь делать. Работает в жизни только дисциплина и системы. Вот как бы мы сюда, в эту сторону смотрим. Кто знаком с принципом эссенциализма, очень рекомендую, потому что даже подростки от 15 лет этой книгой увлекаются. МакГрегор «Эссенциализм». Я ее просто обожаю. Но я только учусь этим принципам тоже в своих годах. Так вот, учим строить системы. Сейчас в мире этого хаоса и огромных потоков информации, без этого вы психически, психологически инвалид. Я использую такие слова, чтобы просто гипертрофировать вот некоторые явления, потому что действительно сейчас это огромный бич, мы сейчас не можем сориентироваться даже в простых вещах, мы не умеем расставлять приоритеты и удерживать в голове то, что нам нужно, и поддаемся импульсам сиюминутным. Подростки, дети, это поколение сплошь и рядом у нас. Система поля, как она работает. Например, мы пишем, допустим, то, что ребенок хочет сделать, хочет получить, да? Например, сделать, получить, короче, все желания. И рядышком, что нужно за это сделать. Вот, например, там, допустим, хочу пойти погулять. Один пункт, что нужно сделать, вынести мусор. Ты вынес мусор, обвел кружочком автоматически. Как в системе компьютерной. Программа работает. Тут вот эта фишка сама. Автоматически ты идешь гулять, можешь даже не спрашивать у меня. Если ты вынес, ты идешь. Сам себе разрешаешь. Если мы постоянно вот так, делай то, потом то, сделай то, мы забыли сами, сказали не вовремя, да, а ребенок занят своим делом, мы его выдернули. Он тоже расстроен. Ну, поняла, да, о чем я сейчас говорю? Все несистемные явления, они все подвержены эмоциональным, не всегда для двух сторон приемлемым эмоциональным реакциям. Редко, когда прям вынесем мусор. О, мама, я только хотела сделать. Да бог с той игрой компьютерной. Давай дадим тогда домашнее задание всем родителям, кто хочет сдвинуться с места, сделать уголок, где есть большая доска, как центр общения семьи, где есть правила, да, мы уже о правилах говорили, где каждый может что-то написать, маркеры разноцветные, каждый может написать цитату дня, вот эти же, например, вынес мусор, пошел гулять. То есть вот такой центр общения, когда оно написано, когда это видно, как-то легче воспринимается. У нас остается еще один вопрос. У нас осталось, наверное, 1 минута или 2. Что делать, если ребенок не хочет помогать по дому? Это очень важный вопрос. И Никто не хочет. Дело в том, что я сама не хочу никому помогать по дому, и за мысль в том числе. Я хочу честно это заявить. Поэтому у кого еще дети очень маленькие, то есть у кого, например, до 2 и 2, уже прям начинать прямо сейчас, потому что в этом возрасте они прям с удовольствием хватаются за совочек, метелочку, и все это прям с удовольствием. Если им не говорить, что ты делаешь не так, то хвалить, то ребенок, скорее всего, будет делать это с удовольствием всегда. Если дети постарше, то нужно совершенно спокойно, на нейтральной территории, в приятной обстановке, когда ребенок не голоден, а доедает вкусную пиццу и запивает тем, что он любит. Ну, это просто как пример. Рассказать такую удивительную вещь, что в жизни есть несколько вопросов по умолчанию, где действительно надо. Мы не будем говорить, что вот, жизнь тяжелая, состоит из надо. Нет. Есть несколько надо. Например, по умолчанию надо ходить в школу. Это закон той страны, в которой мы живем. Есть надо получить паспорт.
во сколько, в 16 лет сейчас, да, у нас получают паспорт. Есть надо убирать, иначе ты будешь жить в мусорке. Есть надо кушать, иначе ты умрешь от голода. И написать, что конкретно надо, ребенок будет знать, он будет к этому проще относиться. И он должен знать, что и родители делают тоже несколько надо. Какой твой ответ? У нас остается 13 секунд. Я полностью тебя поддерживаю в твоем ответе. Есть дополнение, но я не хочу начинать уже. Мы эту тему затрагивали в каждом эфире, мы домашнее